Порядок не 67-ї чергової сесії міської ради вмістив більше 30 питань. Першим депутати затвердили рішення, що попередньо було ухвалене членами Конкому. Мова йде про внесення змін до міського бюджету на цей рік. За цього рішенням вирішиться доходна частина по общому фонду на 14 тисяч 158 гривень, записана розходна по общому фонду на 14 тисяч 158 гривень і по спецфонду на 2 мільйони 868 тисяч гривень. На какие объекты будут спрямованы кошки? У своему комментарии поясняет секретарь міської рады Андрей Гавриленко. В связи с возникшей необходимостью проведения целого ряда ремонтов в жилого фонде города Северодонецка, в учреждениях и организациях города Северодонецка были распределены дополнительные средства именно на проведение вот таких ремонтов, выполнение тех работ, которые на сегодняшний день горят, в том числе и в плане подготовки города к осенне-зимнему периоду. Так, сегодня на сессии были рассмотрены вопросы и принято решение о выделении средств на ремонт кровли Северодонецкого троллейбусного управления. Были рассмотрены вопросы и выделены деньги на ремонт кровли в жилом фонде города Северодонецка, а именно принято решение о выделении денег на ремонт таких домов по Новикова 23-Б. Космонавтов 9, Танкистов 24, Октябрьская 24, Гагарина 41А, Донецкая 36, Менделеева 58, Шоссе строителей 13А и 5А, Гагарина 80, Курчатова 5, Партизанская 35, Октябрьская 19. Выделены, повторяю, средства на ремонт кровель в этих домах. Также были выделены средства на ремонт оголовках в жилых домов, которые находятся на балансе жилищных э, сервисов «Злагода», «Добробут» и «Ритм». Выделены деньги на ремонт системы отопления, холодного и горячего водоснабжения в общежитии по адресу космонавтов 18А. Выделены деньги на ремонт сливной канализации одного из подъездов дома по адресу Гагарина 109 выделены деньги на ремонт третьего этажа и помещения санузлов городского дворца культуры а также ремонт здания детской юношеской спортивной школы номер один все горожане помнят этот объект по плавательному бассейну в третьей школе и вот на ремонт именно здания плавательного бассейна этой части э, всего комплекса были выделены деньги сегодня на сессии городского совета. А также были выделены деньги на ремонт отмостки э, в средней школе номер 10. Міські обранці затвердили звіт про хід виконання у другому кварталі цього року програми відчуження об'єктів комунальної власності територіальної громади Сєвєродонецька на 2012-2013 роки. А також ухвалили виконання плану роботи з висвітлення діяльності міської ради та її виконавчих органів за перше півріччя поточного року. Ще кілька питань порядку денного стосувалися внесення змін до рішень попередніх сесій. Більшість питань так званого земельного блоку депутати проголосували пакетом. Жители города Северодонецка могут ознакомиться с, подробно с принятыми решениями на сессии городского совета на сайте городского совета, где уже принятые решения в соответствующий период, в течение пяти дней после проведения сессии городского совета, будут опубликованы. Эту работу мы проводим в соответствии с законом Украины о доступе до публичной информации.